Я очень рада, что к вам попал. Молодцы, это хорошо, что дошли до меня. Это мне, как сказать, недаром мне видео ваше попалось. По сравнению с тем, что было вот так вот, да, очень. Я готова вас обнять, расцеловать вообще. У меня столько эмоций, я говорю, столько уже лет вот это вот терплю, вот такое состояние вот ужасное. У меня просто слезы текли от радости, что я просто ровно, у меня живот потянулся сразу, и вот все, отпустила сразу все. Да, спасибо вам большое, огромное. Дай Бог вам здоровья.